Deci, dacă instanța, deci, refuză să ne să cererea mea, care corespunde, păi nu, o să tergiverseze dosarul ăsta. Deci ați cerut alt dosar penal dosar? Care are legătură cu asta și zici că nu-i proba acuzării, e proba apărării. Cu человека нет ни одного доказательства, ни одного. Из меня вытаскивают фишки. Мы сейчас... Я не пришла один раз. Он болел, его свидетели не приходят, он об этом молчит. Может, я подзаработаю где-то, нет? Не жить не на что. Сейчас, секундочку. 28-го. Просто я понимаю. Да. Но я могу поговорить. Au fost fabricate patru dosare împotriva ei. Două i-au dat câte 10 ani, după ce de patru ori Curtea Supremă transmite dosarul la primul dosar la rejudicare, pentru că când au văzut că nu merge dosarul la Curtea Supremă, eu am mai făcut lui Izabela un dosar care în timp de un an de zile i-au dat 10 ani. Și după ce a primit primul dosar, pe doilea dosar 10 ani, i-au dat și pe primul dosar 10 ani. Acum când am văzut că ea iese de la pușcărie, eu mai făcut două dosare. Asta e a patra. Dar cine are nevoie de ea după grafic? Nu, păi băieții vor să-și acopere ilegalitățile. Cine are? Procurorii? Știu, închetatorii? Ei au făcut, ei au mulți de bani. Toți acei care, într-adevăr, poate au fost vinovați în delapidările. Și ea e țapi spășitor. Da, și ea e țapi spășitor. Acolo se vede de toate dosarele. Probabil, da. Să vede cu ochii liber, da, asta. Să vede cu ochii liber, și ei ca de dracu, din dosarul cealaltă schemă. Acolo se vede, deci, cum ce-au scris soare la băieții cei care, pe numele care au venit. Fost CNA care avea sediu aici, mai la deal. Da, CNA era scris scrisoare la aceea că asta nu e de competență, dosarul, chestiunea nu e de competența CCIC-ului. Asta e dosar civil, relații civile, duceți-vă și vă clarificați cu banca. Peste o lună de zile, ei băieții se răzgândesc și fac dosar penal. Și arestează o serie de băieți de la bancă și pe urmă îi țin închiși o timp și pe urmă la test le dau drumul și în locul lor apare doamna Timofeeva ca principalul învinuit și merge singură pe dosar. Nu, da. Singură. Ceilalți sunt transformați în martori. Полмиллиона долларов банковское преступление. Молденкомбанк вымазан с ног до головы. С всеми этими ихними движениями. Дальше, значит, сейчас речь идет о Western Union, откуда-то тоже из Штатов. Ну, неужели нелогично два банкира, которых они не могут найти, либо банкир и Шендрио банкир, два банковских преступления. Им хочется, чтобы я была виновата. Îndosarul ăsta, ăsta sunt implicați vestiții băieți de la CCIC și CNA care se ocupă cu spălarea banilor, la cel mai nivel înalt. Dar îndosarul ăsta, primul dosar al lui Izabela Timofeeva, acolo sunt o sumedenie de documente venite de prin Statele Unite care arată cum veneau de acolo bani spre cetățenii Republicii Moldova. Și nimeni din dosarul acela, nimeni nu a atras atenție la aceste documente din Statele Unite venite la cererea celor de la CNA. Eu mă gândesc câte dosare acolo au fost făcute și câți bani s-au învârtit prin jurul și prin mâinile celor. Dar și ilegal să vină bani din America? Păi eu de unde știu? Ei spun, iată, banii ăștia au venit din America. Primul dosar. Ce zic că e ilegal? 500. Nu, păi vin 500 de mii de dolari, așa? La bancă. Banca spune că se duce clientul să-i primească persoana care, la, pe numele care a venit. Și banca spune, nu, CNA-ul nu dă voie, ne-a blocat. Posibil, du-te la dă. Tranzacție suspect. Așa, da. Nu, păi dacă ce, era, așa mă pare mi se, este o dispoziție legală care, dacă vine mai mult de 500 de lei,
banca, pe numele persoane, banca trebuie să comunice la CNA și CNA de cum hotărăște verifici banii, da, destinații. Dar ei de obicei, băncile comunicau și CNA deodată bloca conturile respective. Și pe urmă ei de acum hotărau. Da, ei băieții se gândeau și să fac, ca scriu scrisoare, că nu-i treaba noastră, știi. În dosarul ăsta este, la primele pagini, este scrisoarea respectivă. Semnat în original, de ce noi cerem dosarul ăsta? Nu-i treaba noastră. Controlau fluxurile bancare. Da, da, controlau, da, fluxurile bancare și pe oameni după cele o lună. Cele groase, că cele mărunte nu interesau. Da, da, da. Nu, că, nu, tot interesau. Să închipui că dacă băieții de la bancă mai făceau câte o acțiune, poate ilegală, semi-legală, semi-legală și așa mai departe, că ei primeau, pe, sau lucrătorii băieții primeau banii pentru niște persoane care poate, sau facilitau primirea banilor într-o procedură mai simplă, atunci îi luăm pe toți și pe cei care, pe numele care au venit banii și pe ei de la bancă îi luăm și care tăți prin prejurul lor și pe omul hotărâm că îi dă drumul pentru anumite sume. Cui nu îi dăm drumul? Și atât acolo, din primul dosar, se vede cum băieții sunt arestați, sunt reținuți de la bancă. Și prin cei care au venit să primească bani. Și pe omul unul spune că, da, nu banii, nu au venit pe, nu pentru mine. E ca pentru așa. Și nu spune deodată pentru Izabela. Și numai ultima acolo zice, pare-mi se cine, Șendre, adică v-ați năzval canță-canțou, și o dată, la Izabela, Timofeievi, prișli denghi. A, eu imea там не фигурую в банке вообще. И они ее хватают, всех отпускают и ее до конца. Потом Верховный суд, четырежды, вот идет первая инстанция, вторая, ну там были, ее там оправдали. Потом Верховный суд говорит, четыре раза говорит, ребята, назад, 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 идите доказывать свой, еще раз обвинительное заключение. Или смотрите, определяйте виновных. Да. Реально, и все равно, и указывают на потом, Шендрю, на Берлину. Подожди, потом появляется такая идея. Вы не можете, Верховный суд не пропускает. Давай еще одно дело сделаем. Нашли трех полицейских, по-моему, да? Да. И отец написали против нее донос, и ее хватает опять. И в течение года Буйканский суд, да? Рецидивист. Буйканский суд дает ей 10 лет в течение года. Быстро они случилось. И идут опять Верховный, дело доходит опять. Вообще, а орч полицист, пи орче не пасал им грабь, куда сарди нас там вертят? Да куда это, по ну, я почему кричу, ору. А с фост полицист, не шмакар носом функции. Ору, да, ору, 70, если не 80% уголовных дел Молдовы сфабрикованы, сфабрикованы, еще раз повторяю. Почему, вот у нас говорят о реформе юстиции, вроде все, разговоры закончились. У нас реформа юстиции как бы предполагается, что будет через апречиереж, который евалуар. Евалуар, нет, который состоится, может быть, в будущем летом. И а все. Может и не состоится. А дальше что? Ребят, самая главная проблема в нашей юстиции заключается в том, что Верховный суд рассматривает дела, все дела в секретном порядке, без участия сторон. Вот это, если... Ребята, почему вы... Никто не говорит об этом. ПАС. Если бы вы указали или обязали Верховный суд рассматривать дела в присутствии сторон, в присутствии адвокатов хотя бы, то я думаю, что вот я до 2007 года не проиграл в Верховном суде ни одно дело, хотя я имел, наверное, более 30 таких дел там, дошли до Верховного суда, если не больше. Ни одно не проиграл. А после того, особенно после того, как Верховный суд начал рассматривать дела секретно, тайно, это надо сказать точно. Никто не говорит, ни один выступающий по нашим телевизионным передачам до сих пор не сказал, что главная проблема в том, что Верховный суд рассматривает дела тайно. Надо изъять у Верховного суда такое. Так пали лунджи адус метод, а стадо ла чедо, ну что делать? Ну, не, они взяли в Румынии. Из мафии. Из Плохотнюк привел. Кауза канала я Левчук и создание вот этих систем прокуроров по прокуратуре по организованной преступности тоже изъято из там в Румынии. Есть три прокуратуры. Генеральная, прокуратура, так называемая, ДНА, вот это антикоррупции, тоже как отдельная прокуратура, которой даже прокурор, шеф этой прокуратуры не подчиняется генеральному прокурору. Там написано прямо в законе. А вот прокуратура по борьбе с организованной преступностью якобы там подчиняется генеральному прокурору. Так у нас делают точно так же, как в Румынии. Поэтому надо, реформа юстиции должна была заключаться в том, чтобы
быстро ликвидировать ЧНА, две прокуратуры, как вот говорили даже недавно вот ребята из этого, из партии Глигора. Я согласен абсолютно с ним. И вот первое, что должны были, вот это будет называться начало реформ, когда Верховный суд будет рассматривать дела в присутствии сторон и адвокатов, хотя бы адвокатов. Потому что вот то, что решили по Джеминг вот 9 июня 2021 года, Верховный суд, если бы я там присутствовал, они не вынесли никогда такое решение. Там вообще incredible, то есть невозможно там придумать то, что они вынесли такое решение. Это противоречит всяким нормам и вообще. Я не знаю, как они побоялись, потому что там по этому делу по Джемини государству было нанесено огромный ущерб. Около 10-15 миллионов евро. Я не знаю, когда. Все равно они думают, что там все сроки истекли, но даже сроки не начали течь. Потому что там орудует преступная группировка на Джеми с 2007 года, с января 2007 года по сей день. Поэтому вот такая у нас реформа. И что? Все прокуроры пока в должности, понимаешь, которые вот сфабриковали ей дело там. Не только ей, но десятки, я думаю, не сказать десятки тысяч, я думаю, что можно сказать и несколько тысяч дел сфабрикованы в этот ЧЧЧ, если провести проверку. Вот никто не говорит. Вот евалуария жудикаторила. Да, почему нельзя изучить, определить степень компетентности судьи по его делам? Это боятся все.